Мужик валяется в канаве в позе непонятной буквы и стонет. Весь, ну прямо никакой. Ой, ой. Собралась толпа. Напугались, мало ли, вдруг мужик конкретно педали откидывает. Кто-то ломанулся вызывать скорую. Когда санитары начали его грузить, вдруг мужик как всплеснет руками. Ой, цветет калина в поле у ручья. Собрал лев зверей и говорит: у меня есть для вас две новости. Одна хорошая, другая плохая. С какой начать? Все с хорошей. Лев, к нам в лес привезли вагон презервативов. Ура, какая плохая. Заяц разгружал их вилами. Женщина в аптеке, скажите, у вас есть ацетилсалицилиум? Вы хотите сказать аспирин? Да, действительно аспирин. Все время забываю это название. Женщины и мужчины летят по соседству в самолете. Женщина периодически чихает и в какой-то момент, повернувшись к мужчине, говорит: «Ой, извините, я, наверное, мешаю вам своим чиханием». «Да ничего страшного, а что с вами? У меня очень редкая болезнь. Каждый раз, когда я чихаю, я испытываю сильнейший оргазм». «Ого, а как же вы с этим боретесь?» «Нюхаю черный молотый перец». Муж и жена толкают свою машину к ремонтной мастерской. Муж говорит жене: «Тот тип, который продал нам свою машину, кое в чем был прав. А именно, в том, что эта тачка почти совсем не расходует бензина». Новогодняя ночь. Пьяный мужик звонит в дверь. Ему открывает жена. Он заходит, аккуратно закрывает за собой дверь, поворачивается спиной к жене и говорит: «Мне на 7-й». Поинтересовался у охранника строймагазина, какие покупки чаще совершают люди 2 и 3 января. Ответил, что уже который год унитазы и межкомнатные двери пользуются неизменным спросом. На базаре: «Мужчина, вы покупаете елку или нет? Что вы ее щупаете? А есть такая же, но с мягкими иголками. Вы боитесь, что дети уколются? Дети уже выросли, я хочу угодить коту». Сидит семья за новогодним столом, до Нового года остается 5 минут. Диктор по телевизору сообщает: «А теперь вы увидите обращение президента», после чего ребенок спрашивает родителей: «А в кого?» 30 декабря. Может, у кого-то есть что дома поесть? А то у нас все на завтра. Мужик перед Новым годом пугливый и осторожный, как лань. В отношения вступает неохотно, чтобы подарок не дарить. Общаются двое. Говорят, как Новый год встретишь, так его и проведешь. В прошлом году предновогоднюю лотерею я 2500 рублей выиграл. Ну и что? Вот весь год на эти 2500 и жил. На Новый год администрация нашего города решила не вешать гирлянды, а просто увеличить скорость светофоров в 10 раз. На Новый год кто-то один в семье должен быть трезвым. Выбрали кота. Общаются два приятеля. Хочется как-то Новый год необычно встретить. Попробуй встретить трезвым. Не, экстрим не люблю. Новый год, семья за столом. Сын съел апельсин и тянется за вторым. Отец дает ему подзатыльник со словами: «Куда? Ты что, думаешь, апельсины на деревьях растут?» Потом задумывается на минуту и рассуждает вслух: а ведь и вправду на деревьях. Блин, чего же они такие дорогие? Скоро Новый год. Хорошие мужья наряжают елку, а очень хорошие – жену. Чего только не случалось в моей жизни в новогоднюю ночь. Я встретил этой ночью свою будущую жену. Мы часто сидели в квартире без отопления, 2 раза без света, несколько раз без денег, 1 раз без гостей и 1 раз, страшно сказать, без водки. Мужик загадал на Новый год желание, чтобы жена стала экономной, а теща умной. После боя курантов жена выключила телевизор, задула свечи, убрала со стола коньяк, а теща начала рассказывать подробности русско-турецкой войны 1877 года. В холодильнике ничего не трогай, это на Новый год. Так вроде там ничего и нет. Там надежды на светлое будущее и шашлычный кетчуп.
Разговор двух друзей. Я женился. Жена работает в ГАИ. Поздравляю. Да что ты, в первую брачную ночь уже 2 раза оштрафовала. За что? За превышение скорости и остановку в неположенном месте. Разговаривают двое. Интересно, а вот есть таблетки от голода? Да, только они большие. Да ерунда, лишь бы помогали. Ну так они помогают. А как называются? Котлеты? Как говорит Семен Маркович, наши дети как наши деньги. Какими бы ни были большими, всегда кажутся маленькими. Сидит мужик дома, телевизор смотрит. Тут звонок в дверь, а там сосед-самогонщик стоит и говорит: «Не тут отойти надо, а за аппаратом присмотр нужен. Там только банки менять надо и по 2 ведра воды заливать. И так каждые полчаса». Сосед согласился. 1 раз сходил, все нормально. 2 тоже. Приходит на 3, а там менты протокол пишут. И так заискивающие мужику говорят: «Ну что, попался? Давай, пиши показания, как самогонщик». Ну, мужик и пишет: «Сижу дома, смотрю телевизор. Чувствую, гарью от соседа тянет. Беру пару ведер воды, так, на всякий случай, авось пожар. Захожу, вижу, менты самогонку гонят». Приходит мужик с помятой мордой на винный завод и просится на работу дегустатором. Директор говорит: «Да ты знаешь, что дегустаторов по всей стране по пальцам пересчитать можно? Это особый дар». А мужик отвечает: «А вы меня проверьте». Секретарша приносит бокал с вином и протягивает мужику. Тот понюхал, пригубил и выдает: «Шардоне, урожай 1980 года, собран на левом берегу Днестра». Вся комиссия во главе с директором в ауте. Директор шепчет секретарше, та снова приносит очередной бокал. Мужик: «Фитяска, урожай 1982 года, собран на склоне такой-то горы, в таком-то месте» и так далее. Комиссия снова в шоке. Все правильно. Директор снова что-то шепчет секретарше, и та снова приносит очередной бокал. Мужик, опять понюхав и пригубив: «Моча женская, 3-й месяц беременности. Могу сказать, от кого?» Директор, подпрыгивая, как ужаленный: «Нет, нет, нет, не надо, мы вас берем». Маугли решил вернуться к людям. Рядом с деревней он встретил молоденькую девушку. Парень он симпатичный, но неопытный и наивный. Вот девушка и затаскивает его в кусты. Через некоторое время он выходит и говорит: «Елки-палки, так вот зачем оказывается эта штука. А я и крокодилов глушил». Арабский шейх путешествовал по Европе и влюбился в европейку. Ее папа рассказывает своим приятелям. Короче, он мне говорит: «Если вы ее за меня замуж отдадите, я заплачу за нее столько золота, сколько она весит». «Ну, а ты?» Ну, я ему отвечаю, что в таком вопросе спешить не надо. Поговорим через месяц. «Да, ты прав. Эти шейхи с их странными законами. Тут надо подумать. Тут думать не надо. Тут девочку кормить надо». Стучится мужик в двери рая. Заспанный святой Петр открывает дверь и говорит: «Мужик, тебе чего?» «В рай попасть хочу». «А что ты сделал при жизни доброго?» «Так, было как-то. Иду я, смотрю, у девушки 3 амбала сумочку отбирают. Ну, я и подошел, как дал первому по роже». «Ну, молодец, мужик. А когда это было?» Мужик смотрит на часы. «Минут 5 назад». Сторож поймал мальчишку, который воровал яблоки, и кричит на него: «Негодник! Я тебя научу, как воровать! Научите, научите, дяденька, а то меня уже 3-й раз ловят!» «Берримор, что у нас на завтрак?» «Овсянка, сэр». «А на обед?» «Овсянка, сэр». «А на ужин?» «Котлеты, сэр». «Ну, слава богу». «Шутка, сэр». 5-летний мальчик, прочитав сказку о царе: «Мама, я тоже хочу 5 жен. Одна будет готовить, другая петь, 3-я купать меня. И одна положит тебя спать». «Нет, мама, я всегда спать с тобой буду». Глаза мамины наполнились слезами. «Пусть Бог благословит тебя, сын мой, но кто же будет спать с твоими 5 женами?» «Пусть папа с ними спит». Глаза папины наполнились слезами. «Пусть Бог благословит тебя, сынок».
Муж и жена заходят в магазин мехов. Жена восторженно смотрит на шубки. Подлетает шустрая продавщица. «Что-нибудь ищите?» Муж солидно. «Корм для Молли». Блондинке подарили талисман, который притягивает деньги. Повесила его перед лобовым стеклом. На следующий день в нее въехала инкассаторская машина. Мораль. Талисманы притягивают желаемое, но не всегда в том виде, в котором нам хотелось бы. Любой вид нетрадиционной медицины включает в себя весьма традиционную процедуру – плата за визит. Вовочка, разбери по членам предложение. Ваня с Машей пошли мыться в баню. Так, здесь главный член Ваня. Маша – подлежащее, баня – местоимение. Ну а помыться – предлог. Едут 4 подруги в купе после отдыха на курорте без мужей. Подъезжают к Москве, одна и говорит: «Все, надоело врать и изворачиваться. Вот приеду и все расскажу. Где была, с кем и сколько раз». Вторая думает: «Ну и дура». Третья: «Ну и смелость». Четвертая: «Ну и память». «Я слышал, что твоя женитьба выглядела очень романтично. Тебе ведь пришлось похитить жену». «Да, так оно и было. Ее родители гнались за вами». «Гнались. И не догнали». «Догнали. И чем же все это кончилось? Живут вместе с нами в нашей квартире». Поздний вечер. Парк. «Эй, мужик, есть закурить?» «Нет». «А мобилу не дашь?» «Нет». «А чё такой борзый? Боксер?» «Нет». «Ротвейлер». «Рекси, ко мне». Моей маме 45 лет. Она опять ягодка. Какая? Ну, виноградинка. А, понятно. Изюм. Полицейский выясняет данные поддатого мужика. Вы состоите в браке? Да. С кем? С женщиной? Не шутите, это же понятно. Не шучу. У меня, например, есть сестра, которая состоит в браке с мужчиной. Приходит старенькая бабушка к врачу и говорит: «Доктор, очень болит нога». «Бабуль, ну что вы хотите? Все-таки 80 лет». «Доктор, так другой ноге тоже 80 лет, а она не болит». Муж жене: «У тебя подозрительное выражение лица. Одно из двух. Либо ты изменила мне, либо собираешься изменить». «Отчего же одно из двух? Может, и то, и другое». Утро. Муж с женой в постели. «Дорогая, хочу этот, ну как его, ну этот». «Хорошо, любимый». Через некоторое время довольный муж. «Ну и фиг с ним, с этим кофе». Одесский суд. «Циля Моисеевна, что имеете сказать за причины развода? Муж мало зарабатывает, по дому не помогает, может, с детьми не занимается, или, стесняюсь спросить, не удовлетворяет вас как женщину?» «Ой, шо ви ваша честь, все это Изя делает, но ви бы видели, с каким лицом». Вернулся мужик в деревню из Москвы. Собралось все село. Сидят, выпивают потихоньку, путешественник рассказывает. «Был в таком магазине интересном». «Ну и магазин, скажу я вам. Девки надувные продаются». Тут самая бойкая на деревне тетка и спрашивает: «А мужики надувные есть?» «Скажу честно, мужиков не видел. Может, не завезли, но запчастей к ним выше крыши». Она: «Кем будешь одеваться на Новый год?» Он: «Шреком». «Маску купил?» «Пока нет. А ты кем будешь?» «Красавицей». «Маску купила?» Воинская часть на Северном Кавказе. Вдруг со стороны поста охраны раздается автоматная очередь. Прибегает испуганный сержант. Видит, на посту стоит салага. При виде командира тот радостно рапортует: «Товарищ старшина, к нам полз страшный бородатый террорист, но я его того». Вот из-за таких козлов, как ты, Иванов, мы уже 3-й Новый год сидим без подарков. Семья за новогодним столом. До боя курантов 5 минут. Диктор в телевизоре объявляет:
Сейчас вы увидите обращение президента. Ребенок спрашивает, а в кого? Куда бы на новогодние каникулы съездить? И так, чтобы надолго запомнилось. Какая разница куда? Просто съезди в кредит. Где-то в лесу. Миша, с Новым годом! Вань, отойди от берлоги. Подвыпившая компания, Новый год. Пока резали салат, один уснул в соседней комнате. Парни решили подшутить. Взяли сосиску и вставили ему в ширинку. И попросили его жену зайти и посмотреть, как он там. Она заходит в комнату. И тут раздается крик, и она падает в обморок. Все к ней. Привели ее в чувство, а потом она рассказала. Ну, значит, вхожу, лежит муж. А из ширинки торчит, и кот его грызет. Я кричу, кот отрывает и убегает с ним в зубах. Дорогие ребята, участники вчерашнего новогоднего праздника, те, кто получил 2 и больше подарка, прошу вернуть хотя бы мешок, шубу и бороду. И, пожалуйста, отпустите Снегурочку, вы ее не так поняли. Ваш Дедушка Мороз. Вовочка в садике. А мой папа боится Деда Мороза. Почему ты так решил? А когда приходит Дед Мороз, я не могу найти папу. После празднования Нового года встречаются 2 мужика. Ну, как провел праздник? Да не знаю, еще не рассказывали. В середине дня, 1 января, после празднования Нового года просыпается мужик. Встает, доходит до клетки с попугаем, сдергивает тряпку. Потом идет на кухню. Открывает холодильник, достает бутылку водки, наливает стакан, выпивает. Возвращается к клетке, накрывает ее тряпкой. Потихоньку доходит до дивана и плюхается на него. Голос из клетки. «Зашибись, день прошел». Два престарелых джентльмена сидят в кафе и смотрят в лондонский предновогодний туман. Один другому. «Скоро Новый год. Это так хорошо». Второй. «Да что хорошего-то? Секс лучше?» «Да, но Новый год-то чаще». Забирает бабуля внучку из детского сада и спрашивает. «Милая, а что ты хочешь получить от Дедушки Мороза?» «Противозачаточные таблетки», – смело заявляет девочка. «Боже ж ты мой, они-то тебе зачем?» – спрашивает бабушка. «Бабуль, ну ты сама подумай, у меня целых 4 куклы. Куда мне еще 5-ю-то?» «Дорогая, я что-то не понял. Что это Дед Мороз делает в нашей спальне?» «Ничего особенного. Он просто исполняет мое новогоднее желание». У кого в Новый год елка искусственная, к тому и Снегурочка придет резиновая. Муж говорит жене: «Ну вот, милая, в этом году я сам выкинул елку, без твоих напоминаний и нытья». «Да, говорила же мама, что не надо идти замуж за такого дебила. А ты помнишь, что мы в этом году наконец-то искусственную ель купили, придурок?» За новогодним столом. «Я икры съем еще». «Чего?» «Икры съем еще». «Не понял». «Икры, говорю, съем еще». Лето. Тюремная камера. Один зэк стучится к другому. «Вась, проснись, с Новым годом тебя!» «Ты чё, сдурел?» «Лето за окном, какой Новый год?» «А я только что с допроса. Тебе следователь год накинул». Разговор 2 блондинок. «Представляешь, говорят, что этот Новый год выпадает на пятницу». «Да, только бы не на 13-е». После встречи Нового года. «Мадам, вы не могли бы показать мне дорогу домой?» «Могу». «А откуда вы знаете, где я живу? Мы что, с вами знакомы?»
Замолчи, придурок, я твоя жена. Мужик решил сделать сюрприз жене. Под Рождество оделся Дедом Морозом. Пришел. Жена открыла дверь. «Ну, иди же ко мне, милая моя!» – восклицает он прямо с порога. Он обнимает ее, целует, ведет в спальню, начинает раздевать. Скидывает свою одежду и бороду. Жена: «Боже, так это ты?» Каждый год, 31 декабря, мы с друзьями ходим в баню. И не потому, что традиция у нас такая, а потому, что каждый раз, спрашивая у жены разрешение привести на праздник друзей, каждый из нас слышит в ответ традиционное: «Идите вы все в баню». В семье было двое детей. Один пессимист, а другой оптимист. Приближался Новый год. И родители решили уравнять детей, чтобы не было крайностей, и подготовили им подарки. Пессимисту деревянную лошадку, а оптимисту кучу конского навоза. Утром дети просыпаются. Пессимист: «Ну, лошадка, маленькая, я хотел большую, коричневая, а я хотел серую в яблоках, деревянная, а я хотел живую». Оптимист: «А у меня живая, только убежала». В самолете пассажир смотрит в иллюминатор и в испуге подзывает к себе стюардессу. «Мы что, сбили с курса?» «Нет». «С чего вы это взяли?» «Но под нами снег, а должны быть Гавайи». «Да нет, все нормально, это просто русские Новый год празднуют». Канун Нового года. Мама на кухне рубит салаты. Из комнаты на кухню забегает маленький ребенок. «Мам, там елочка горит». Мама: «Маленький, в Новый год елочка не горит, она сияет». Ребенок убегает обратно, но через пару минут забегает снова. «Мам, там уже и шторы сияют, и ковер». Блондинка говорит подружке: «Вчера я наконец-таки определилась, какие желания загадаю в новогоднюю ночь. А сегодня на морозе губа треснула. Я твой намек поняла, Дедушка Мороз». Женщины как дети. Всегда жду Деда Мороза, Санта-Клауса, Святого Николая или любого другого мужика, главное с подарками. А что тебе подарили на Новый год? Видишь, вон под окном Мерс 600, бирюзовый. Ага, классная тачка. Вот точно такого же цвета кепку. Дедушка Мороз, у меня лишь два желания в новом году. Первое – большой плюс банки на моем счету. И второе – большой минус на моих весах. И смотри, не перепутай, Кутузов. В чате. Кто-нибудь новогодние традиции знает? Срочно просто надо. Я одну знаю. В сентябре рожать. Список дел на оставшиеся дни перед Новым годом. Ни с кем не знакомиться, никуда не ехать, ничего не трогать, пить. Блондинка говорит подружке: «Решила ничего не дарить своему милому на Новый год. А зачем? У него и так есть я. А я еще тот сюрприз со спецэффектами». То, что после новогоднего корпоратива жутко болит голова и ничего не помнишь, это ладно. Гораздо хуже, что на работе все подходят и сочувственно спрашивают: «Ну что, шеф вызывал уже?» Скажите, а где можно отдохнуть на Новый год на 100 рублей? В 1975 году. Новый год – это время, когда хвоей пахнет не только в туалете. Дорогие друзья, понравилось ли вам видео? Ждем ваших отзывов в комментариях. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новинки на канале Мир анекдотов.